мои золотые, спать пора, спать пора. Малыши, мы вас не возьмем. Вы будете всех будить и спать не давать. А вы еще и упасть можете, вы еще прыгать не умеете. Шейхончик, ты им говоришь, рано еще, да? Рано, миленькие, рано вам, золотые. Нам же не жалко. Двумя мордами больше, двумя меньше. Ну уж больно вы, малюськи. Малюськи лимпампуськи, да? А, милуська уже тоже сонная. А тут что за сонная милота целуется? Ой, целовашки на ночь. Целовашки и обнимашки. Феюшка так спокойной ночи желает, да? Скажи, надо всех поцеловать, чтобы все были любимые, довольные и нацелованы. Ты еще ее просишь целовать? Ой, ты, Господи. Самая большая и самая маленькая у нас, да? Ой, ты, Господи. Ласковый, трусливый зверь. Самый большой и самый трусливый наш зверь, да? Ой, ты. Ты Колёскин тоже. Ты Колёскин, Колёскин. Тоже вон утомился ребенок и желает всем спокойной ночи. Вон феюшка и его нацеловывает. Говорит, я и тебя поцелую, да? Феюшка, на всех любви хватит. И грозности, и любви на всех хватит. Собака-улыбака, собака-целовака. А тут уже собака-спака, да? Все, милуська спать, говорит. Ой, этот потягушку делает, колесенький наш, да? Вегусенко, а ты себе места найти не можешь, что ли? Куда бы улечься тебе удобненько? Ну, ты маленькая девочка такая, зайка. А мы всех целуем, обнимаем и самых-самых добрых снов желаем.